Рубрика «События с полей». Отпуск. Вечерние работы на участке. Собираю виноград на перегонки с пчелами. Спасите, помогите, укушу. Никакого дизреспекта нашим кормилицам. Марсик занят своим важным делом. Мама ухаживает за палисадником. Папа весь в стройке. Марсик в непонятках, что за звуки в трубах, и никто ему не объясняет. О, курва! Подписывайтесь, чтобы не пропустить следующее видео.